сегодня гулять нельзя. А дома так скучно. Чем бы заняться? Сыграть что-нибудь? Нет, не сейчас. Сложить замок? Нет, это я делал вчера. Посмотреть книжки? Нет, мне не хочется. Я знаю, я хочу порисовать. Вот цветные карандаши. Вот кисточка. А вот краски. О, вот она, нашел. Надо налить в баночку водичку. Так, чтобы нарисовать снеговика. Сперва голова. Вот так. Теперь глаза. О, как красиво. Не забыть про уши. Какой симпатичный. А это нос. Ой, что я сделал? Нос слишком длинный. Что-то снеговик не получился. Ой, пятно посадил. Я забыл надеть фартук. Знаю, я сам все отмою. Потереть, и еще, и пятно исчезнет. Нет, оно стало еще больше, что мне теперь делать? Не такое уж страшное пятно, оно даже красивое, и футболка стала ярче. Как будто солнышко. А может быть тигр? Я придумал, я ее раскрашу. Сделаем уши побольше. Тут будут глаза. А еще полоски. Чуть не забыл про нос. Теперь усы. И главное, зубы. О, моя лучшая картина. Покажу ее маме и папе. Им понравится. Папа, посмотри на футболку. О, вот это тигр, Тро-Тро. Ты нарисовал это сам, Тро-Тро? Да, я сделала с пятна тигра. Да, ты молодец. А если вы посадите пятно, я сделаю из него жирафа. Сегодня я музыкант. Ну-ка, послушайте-ка, я буду играть на аккордеоне. До, ми, соль. Да, ура! Это просто. Сжимаем, тянем. Сжимаем, тянем. Ля-ля. Играть музыку весело. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Не уходите. Это еще не все. Та-ра-та-та! Труба, это здорово. Нужно дуть со всей силы. Еще сильнее. Спасибо, спасибо. Я устал играть, но мне хочется поиграть еще. Что же мне делать? Конечно! Отличная мысль! Спасибо! Ха! Так будет даже громче! Ха-ха-ха! О! Прекрасная кастрюля!
Из нее выйдет барабан. Бум-бара-бум! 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 Бум-бум-бум! Эй, Тро-Тро! Я хорошо играю, а, мама? Ты права, чего-то же не хватает. Ложки вместо палочек. Бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум, бум-бада-бум, бум-бада-бум. Бум-бада-бум, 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 бум-бада-бум. Молодец, Тро-Тро, ты настоящий барабанщик. Тро-Тро играет громче всех. Пришел с рынка. Привет, папа. Привет, Тро-Тро. Дай я понесу. О, нет, малыш Тро-Тро. Корзинка слишком тяжелая. А вот с этим ты наверняка справишься. Ой, леденец. Спасибо, папа. Но только после обеда, Тро-Тро. Вот, это тебе. О, спасибо. Какой запах. Ты такой милый. О, мама очень рада. Опа. У меня есть идея. Что если подарить Зое букет? Она будет так же рада, как мама. Надо найти для Зои красивые цветы. О, вот один. Эй, ромашечка, ты будешь лучше в моем букете. Как пахнет. Еще красивый мак для букета. Ух ты, это листочек. Да-да, тебя я тоже возьму. Ой, Лили забыла совочек. Он тоже красивый. Возьму-ка я его тоже. Чтобы еще добавить в букет. Так-так. Да. Щетка отлично подойдет. О, вот это для пыли. Я знаю, как сделать мой букет еще больше. Извини, Тедди, но это очень важно. Вот и все. Самый красивый букет. А, чем бы его связать? Посмотрим здесь. Нет, слишком большое. Нет, это тоже. Это некрасивое. Чудно! Вот так. Зоя будет очень рада. Привет, Зои. Привет, Тро-Тро. А что ты прячешь за спиной? Зои, это тебе. А, это мне. Какой красивый букет, Тро-Тро. Я сохраню его на всю жизнь. Спасибо большое. А леденец ты тоже будешь хранить всю жизнь? Знаешь, Тедди, сегодня мы будем готовить. Я сварю суп для Тедди, Тро-Тро, папы и мамы. А для этого мне нужны овощи. Чтобы суп был вкусным, нужна...
нужна картошка. Камушки совсем как вкусная картошка. Картошка объедения. Еще нужно немножко лука. О, придумал. Надо добавить чуть-чуть сыра. Перемешиваем. О, не хватает соли. Остановка называется суп. Спасибо, грузовичок. Чего-то тут не хватает. Воды. Будь осторожен, Тро-Тро, как бы не пролить. Перемешиваю. Вот и все, готово. Ну вот, пора звать папу, маму и Тедди попробовать мой суп. Папа, мама, попробуйте. На, папа, суп очень вкусный. Пальчики оближешь, Тро-Тро. Мама, теперь твоя очередь. Ой, нет, мой суп. Ой, как жалко. Что ты наделала, мама? За это я приготовлю твой любимый суп на обед. Хорошо, что осталось немного супа для Тедди. Привет, Тро-Тро. Привет, Бобо. А что ты ищешь? Сокровища? Нет, Бобо, я построю замок. Замок? Да, большущий замок с башнями. Можно я с тобой? Да, мы сделаем 4 башни. Ух ты! О, нет, о! Песок слишком сухой. Да, ты прав. Надо добавить в него воды. Привет, Лили. А что ты делаешь? Я собираю водоросли и морские звезды, чтобы сделать садик. А вы что? А нам нужна вода, чтобы построить замок. Замок? Да, большущий. Если хочешь, можешь с нами. Хорошо, я сделаю вам садик. Скорей, пойдем к нашему замку. Но он же совсем маленький. Мы его еще не достроили, Лили. Сейчас мы сделаем башню. Да, сейчас увидишь. Какая большая. Скорей, давай сделаем еще 3. Перед замком должна расти травка. А еще цветочки. Прекрасный садик готов. Вот и все, отличный замок. А еще нужна дорога к замку. Я кое-что придумала. Все, готово. Но тут нет ворот, чтобы войти. Надо их сделать.
Вот и все, наш большущий замок готов. Нет, нет, наш замок еще нужно украсить. Я сейчас вернусь. Как ты думаешь, чего не хватает? Флага. На настоящем дворце должен быть флаг. Бежим, Бобо. О, вот так. Вот и мы. Наш большущий замок наконец-то. Ой. Ой. Это краб, смотрите. Теперь у него есть прелестный домик. Ты хочешь сказать прелестный замок? Леопард убегает, а крокодил ныряет в реку. Все, урок закончен. А теперь нарисуйте мне африканских животных. Сначала солнце, там ведь очень жарко. Я с друзьями в Африке. Бежим на перегонки. Ай-яй-яй, вы быстрее, чем я. Заканчивайте рисунки, дети. Осталось мало времени. Я еще не дорисовала Африку. Зато я хорошо выспался. Я закончу все быстро. Вот и все, дорисовал. Молодец, Тро-Тро, очень красиво. Но ты ничего не забыл? Ну-ка. Ах, да, я не подписал. Художник Тро-Тро. Ура, снег идет! Я построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот.
И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло. Ну-ка, подожди, что это за лужа? О! Он тает. Тро-тро, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко. Там же холодно, папа, я хотела его согреть. Тро-тро, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. У меня для тебя сюрприз. Вот и я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик. Ему будет тепло спать. Я буду готовить пирог, Тро-Тро. Можно я тоже, мама? Отличная мысль, Тро-Тро. Для пирога очень нужна мука. А еще нужны яйца. Аккуратнее, Тро-Тро, осталось только два. О, разбить яйцо непросто. Вот получилось. Еще для пирога нужен сахар. Немножко, еще чуть-чуть, но не слишком много. Помешаем, вот и тесто. На, возьми, Тро-Тро, это скалка. Катись, катись, скалочка. Катись, катись. Много дырок двумя вилками быстрее. Тык-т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 ык. Теперь добавим вкусных вещей. Томатный соус, побольше. Тертый сыр. Ой, сырный дождь. Вот и все, пирог готов. Не трогай плиту, Тро-Тро, она горячая. Мама поставила мой пирог рядом со своим. Уже вкусно пахнет. Мама, мама, пирог готов. Посмотри, это Тро-Тро приготовил. Мы попробуем сначала. Спасибо. Выглядит совсем неплохо. Послушай, Тро-Тро,
Это не совсем пирог. Это пицца. Очень вкусная пицца. Да, это же пицца, Тро-Тро. Папа, там за окном голодная птичка, ей холодно на снегу. Ей бы не помешал домик и немного еды. Скворечник у нас должен быть на чердаке. О, папа, можешь принести его, а я схожу за хлебными крошками. Покрашенный скворечник будет совсем как новый. Потерпи, птичка. Я уже крашу крышу. Скоро закончу. Вот и пришли. Давай-ка скворечник, Тро-Тро. Я повешу его. Ау, птички! Птичий ресторан открыт! Тро-Тро, готово. Подними меня, я насыплю туда крошек. Теперь, Тро-Тро, чтобы птички прилетели, надо спрятаться. Ну, где же птички? О, вон одна. Ой, птички стали ссориться. Эй, так нельзя. Нельзя ссориться, а то не получите крошек. Вернитесь. Вот и все, так-то лучше, они поняли. Теперь они не будут голодать. Ура! Здорово дружить с птичками! Что это, папа? Я навел порядок в кладовке. Все это нужно выбросить. Посмотрим, что здесь такое. О, уточка! Когда-то я играл в нее. Ты вся грязная. Вот и все. Теперь пойдем погуляем. Побежали, кряквочка. Я что-то придумал. Кря-кря. Кря-кря. Ух ты, кто же это в нашем садике? Мама думает, что это настоящая утка. Ой, славная уточка.
О, ты нашел свою кряквочку. Кря-кря. Кря-кря. Ой, у нас будет прекрасный замок. Кря-кря. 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 Кря. Ты что, утка, Тру-тру? Кря-кря. Не умеешь говорить? Кря-кря. Вот послушай. Кря-кря. Давайте играть в оркестр. Давайте. Громкая. Привет, птичка. Ты поешь нашу песню. Теперь нам нужно поклониться. Играл оркестр друзей Тро-Тро. Готово, папа? Вот так, хорошо. Ой, чудесная елочка. Да, и она будет расти, как и ты. Папа, а можно ее украшать? Конечно, можно, Тро-Тро. Но я не знаю, куда мама делает ящик с игрушками. А когда она придет? Когда сделает покупки. А я пока пойду готовить ужин. Я же не могу ждать так долго. Вот тебе немного мишуры, елочка. Шарфиком тебе будет тепло. Ура! Мне нравится. Мамины бусики. Новогодние шары такие красивые. Из папиных галстуков выйдет мишура. А вот и носки для подарков. Один мамин, один папин и один Тро-Тро. А это письмо. Вот и все. Чего-то не хватает. Звезды же! Уточка желтая, как звезда. И еще кое-что. Красота. Вот так, вот и мама. О! О! Какая красота! Да, очень славно. Да, это я ее сам украсил. Твоя елочка очень красивая, Тро-Тро. Как раз для Нового года. Так ее и оставим. Только Тедди возьмем. Ведь ночью ему нужно спать с Тро-Тро.
Беру тебя, Тро-Тро. Ну давай, Тро-Тро. Бабушка давно просит твою фотографию. Ну ладно. И смотри, не крутись. Не шевелись, Тро-Тро. О, нет, Тро-Тро, посиди. Давай-ка еще разок. Ты можешь не двигаться, Тро-Тро? И вот так. Назад и вперед. О, наконец-то. Ну-ка, улыбнись. Не смешно, Тро-Тро. Я больше не буду. Так, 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 прекрасно. Какой ты красивый, мой Тро-Тро. Стой! Опять ты все испортил. Мама, у меня идея. Этот колпак мне подарила бабушка, и я в нем сфотографируюсь. Она обрадуется. Ладно, не двигайся. Добрый вечер. Папа! Посмотрим фотографии, Тро-Тро. Какой я смешной. Никуда не годится. Придется все сначала. Тебя нигде не видно целиком. Для бабушки они не подходят. Подожди, я придумал. Вот и все. Немножечко скотча. Смотри, видишь, я целый. Это хорошая идея, Тро-Тро. Спасибо, это будет пазл, Тро-Тро. У нас скоро ужин. Надевай пижамку. М-м-м-а. Моя пижамка. Ой, я так голоден. Тедди, пойдем мыть руки. Мамин поцелуй такой сладкий. Не хочу смывать его. О, красная помада. Я накрашусь, как мама. Нет. Тебе нельзя, Тедди. Помада не для медвежат. Красота! От этого крема я весь белый такой. Смотри, Тедди, все разноцветное. Да, как тебе мой грим? Тро-Тро, ужинать. Ура! Идем, Тедди, сегодня суп. Вот так мы.
Теперь костюмы. Это будет полосатый плащ. Зеленая шляпа. И синий зонтик. О, это Тро-Тро? Да, это я же. Здравствуйте, друзья. Это я. Узнали меня, я клоун. И это мой друг Тедди. Молодец, ты прекрасный клоун, Тро-Тро. Да, и я голодный. Стоп, это же Зои. Привет, Зои. Даже не заметила. Это нечестно. Что мне сделать, чтобы стать заметным? Может, напугать ее? Вот так! Я! Нет, это ей не понравится. И вообще я не хочу, чтобы Зоя плакала. Спрошу у папы. Он знает, его же мама заметила. Папа! Папа! Да, Тро-Тро, что ты хотел? Как ты сделал, чтобы мама в тебя влюбилась? Ну, я... Я с ней танцевал. Танцевал? Ой, отличная мысль. Но я же не умею. Папа, научи меня танцевать. Ладно, Тро-Тро. Смотри, делай ногами вот так. Хорошо, Тро-Тро, верно. Получилось! Я умею танцевать, спасибо. Куда ты бежишь, Тро-Тро? Песочницы, я хочу пригласить Зои потанцевать. Танцевать, Тро-Тро? А ты умеешь? Ну, не очень-то. Смотри, сейчас научу. Видишь, Тро-Тро, это просто. Хлопок в ладоши и поворот. Хлопок и поворот. Ха! Хлопок и поворот. Хлопок и поворот. Все, ты готов, Тро-Тро. Пригласи Зои на танец. Спасибо, мама. Я пошел. Зои. Привет, Тро-Тро. Зои, хочешь потанцевать со мной? Танцевать? Давай, Тро-Тро. Да, только как учил папа или как мама? О, я знаю, я буду и так, так даже лучше. Ну, Тро-Тро, что ты делаешь? Ой! Ты такой смешной, Тро-Тро. Она меня все-таки заметила. Тро-Тро, обедать. Я еще играю, мам. Скорее, а то остынет. Вот, Тро-Тро. Ну нет, я не люблю рыбу. Не хочу я ее есть. Я знаю, я ее спрячу.
Ой, куда бы ее деть? А точно, под тарелку. Нет, так видно. Не получится. Вот так. И так тоже. Ты доел, Тру-Тру? Кажется, придумал. Мама, я все. Вот хороший мальчик. Сейчас принесу сладкое. Надевай салфетку. Ой, что же мне теперь делать? Вот, Тру-Тру, это тебе. Я поел, мама. Я на улице. Лили, Зоя, привет! Красивый шарик, Лили. Давайте побегаем с ним. Ой, мой шарик. Ой, он улетел. Мой шарик улетел, улетел. Не плачь, Лили. Вот. Возьми мой платок. Ой! Молодец, Тру-Тру! Вот это фокус! Здорово! Фокусник Тру-Тру благодарит вас. Сегодня я наряжусь тигром. Ой, я рычу как тигр. Я прыгаю как тигр. Я страшный как тигр. А мне не хватает чего-то, чтобы быть тигром. Вот теперь я тигр. Я рычу. Я прыгаю. Я всех пугаю. Не бойся, Тедди, тебя я не трону. Я голоден, голоден, как тигр. Не бойся, Тедди, я тебя не съем. Тигры ведь не едят мишек. Я умею охотиться в джунглях. Я умею красться бесшумно. Шш, не шуми. Меня не должны видеть. Вкусно пахнет. Спасайся, мама, а то я тебя сейчас съем. Спасите, тигр! Тигр! Блины, обожаю! А?
кто съел мои блины? Ничего нет. Это не я. Тигры же только мясо едят. Мама, а тигры целуются? Сегодня мне нужно быть красивым, ко мне придет играть Зои. Тро-тро, Зои пришла. Привет, Зои. Привет, Тро-тро. Показать тебе игрушки. Видела мою трубу? А это мой мяч. А это маска тигра. Я люблю свои игрушки. А, я построю большой замок, Зои понравится. Хочешь, я построю большой замок? Ну, если хочешь. Это будет наш замок, ладно? Ой. Ой. Замок развалился, Тро-тро. Осталась только крыша. Ой, какой ты неуклюжий, Тро-тро. Я ухожу. Если ты такая, я построю дом для себя только. Это дом для нас двоих. Твой домик чудо, Тро-тро. Самолет взлетел! Самолет приземлился! И я тоже взлетел! А теперь приземлился. Эй, что ты за мной повторяешь-то? Это игра, можно повторять? А? Да? Давай! Ура! Повторяй за мной! Оп! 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 Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Теперь я. Раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, два, три. Эй, моя очередь. Чу-чу, чу-чу. Чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу. Что вы делаете?
повторяем друг за другом. Хочешь с нами, Лили? О, да! Поезд отправляется! Чу-чу! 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 Теперь моя очередь. Это будет танец. Ясно. Давай. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Крутим, крутим. Крутим. Хорошо, теперь все сначала. Раз, раз, два, три, четыре. И крутим. Теперь дальше. Оп, оп, сесть и прыгнуть. Оп, оп, и прыг. Бобо, ты не повторил. Ты ошибся. Запоминайте, это очень сложно. Все сначала. Вот увидишь, я повторю все без ошибок. Раз, раз, два, три, четыре. Крутим. Оп, оп, оп. Сесть и прыгнуть. Здорово, но ты проиграл, Тро-Тро. Да, ты же не повторил. Ну да, в этой игре ничего нельзя повторять. Так что я выиграл вот так. Какой сильный дождь. Жалко, нельзя погулять. Может, если мы вместе скажем: дождик, перестань, дождь закончится. На счет три. Раз, два, три. Дождик, перестань! Ничего не вышло. Может, вам придумать что-то другое? Дождь идет, а мы не знаем, во что поиграть. Может быть, вам поиграть в угадай зверя? А как в это играют? Я буду изображать зверя, а вы догадаетесь, какого? Курочка! Да, правильно. Ладно, продолжайте играть, а я приготовлю вам чай. Чур, я первый. Ква-ква. Это лягушка. Угадал, теперь ты. Кря-кря-кря-кря. Легкотня, это утка. Теперь я. Мяу-мяу-мяу-мяу. Я знаю, это кошка. Да, и раз я кошка, сейчас я съем утку. А да. Я уже не утка, я большая собака. Воф-воф-воф-воф. Не догонишь, собака, потому что я уже лошадь. Так-так-так-так-так-так. И-ху-ху! Нет, догоню, потому что я волк. Так-так-так-так-так-так. И-ху-ху! И-ху-ху! Так-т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 ак. А я папа-медведь, который хочет почитать газету в тишине. Даже если волк меня поймает, я не боюсь, потому что теперь я тигр. Ты мне ничего не сделаешь, я сильнее, потому что я слон. Бум-бум-бум-бум. Ну, а я слон-тигр. А никаких слона-тигров не бывает. Это нечестно. А вот и бывает, потому что я их сам придумал.
Чай готов, ребята. Вот, смотрите, дети, у меня для вас угощение. Для нас это слишком мало. Мы привыкли есть много-много. Ведь мы огромные и сладкие, правда, Бубу? Да, правда. Хотя вообще-то, Тро-Тро, тигр-слон. Завтрак готов, Тро-Тро. Пора вставать, Тро-Тро. В кроватке так хорошо. Сегодня я не встану. Завтрак готов, Тро-Тро. Играть можно и в кровати. Ух ты! Например, в путешественника. А я в таинственной пещере. Тро-Тро, твой завтрак остынет. О! О, это купол. Я в цирке. А выступать будет Тедди. Какой опасный трюк! Двойное сальто! Эй, браво, Тедди! Давай еще раз. Ва, молодец, Тедди! Да! Сколько мне ждать, Тро-Тро? Я на плоту. Плыву по большой реке. Тро-Тро, я иду поднимать тебя. Все в воду, я плыву вперед. Тро-Тро. Тро-Тро, такой лентяй. Играть в кровати весело, а на улице еще веселее. Вот.